На конкурс. Дети читают стихи. К Чаадаеву. Александр Сергеевич Пушкин. Любви, надежды, тихой славы, недолго не жил нас обман. Исчезли юные забавы, как сон, как утренний туман. Но в нас горит еще желание под гнетом власти роковой. Нетерпеливой душой отчизне внемлем призывание. Мы ждем с томлением упования минуты вольности святой, как ждет любовник молодой минуты верного свидания, пока свободой горим, пока сердца для чести живы. Друг мой, отчизне посвятим души прекрасные порывы. Товарищ, верь, взойдет она, звезда пленительного счастья. Россия спрянет ото сна, и на обломках самовластия напишут наши имена.